посмотрите. Завтрак. И какой вид. Какая же тут красота. Так, мы уже немножко отдохнули после завтрака. Вышли поработать. Вот с таким видом. Немного поработав, отправляемся осмотреть город. Сначала давайте разберемся, что такое Каппадокия. Это историческое название провинции Римской империи, где уже до нашей эры ранние христиане выдалбливали монастыри и города в пещерах и скалах. Этим этот регион и интересен в наши времена, так как он находится на территории мусульманской Турции. Но обычно туристы едут сюда просто посмотреть на причудливые ландшафты и полетать на воздушных шарах. Для этого в основном приезжают в деревню Гюреме. Лично для меня эта деревушка теперь на первом месте в топе самых красивых мест Турции. Вы только посмотрите на все эти домики. Из-за того, что Гюреме находится под защитой ЮНЕСКО, тут нельзя нарушать дизайн-код. Все должно быть в одном стиле, поэтому даже бассейны в отелях строить нельзя. А те, кто строит, рискуют нарваться на большие штрафы. А если кто-то хочет купить кусочек земли с древней пещерой или просто строением, они обязаны использовать именно те материалы, которые сохранились на этом участке. В целом, Гюреме – это совсем не та Турция, которую все себе представляют. Тут отличаются люди, уклад их жизни. Даже кошки в основном боятся людей и не дают погладить. Из-за того, что это полупустынный регион, тут почти ничего не растет, и люди выходят из положения, создавая мини-огороды прямо на крышах домов, вот в таких мешочках с землей. При этом цены на еду тут как минимум в половину меньше, чем в Анталии. Отправляемся на Viewpoint. 3 лиры с человека билет стоит. Сейчас посмотрим. Так, ну есть ощущение, что нас немного обманули по поводу входных билетов за 3 лиры. И можно было приехать точнее на машине из другого места. Ну да ладно. О, так Viewpoint, оказывается, был не на город, а с другой стороны города. Вау. Все время, пока мы тут стояли и наслаждались красотой, вот эти лошади стояли абсолютно неподвижно. Что они делают-то? Просто стоят? Интересно, что Гюреме – это маленькая деревушка, и здесь не только отели, здесь живут люди. И у большинства взрослого населения нету никаких технологий, то есть нету там телефонов, радио, еще чего-то такого. И поэтому здесь по всему городу развешаны громкоговорители. Мы сначала думали, что это только для того, чтобы звучало приглашение на молитву, но потом услышали, что просто какая-то женщина по-турецки что-то говорит, просто какое-то сообщение. Мы спросили, что это, и оказалось, что из-за того, что деревушка очень маленькая, очень много всяких продуктов или техники привозят из других соседних городов. И вот когда случается вот такой привоз, мэр города, точнее деревушки, говорит на всю деревню, что вот то-то, то-то привезли там по такой-то цене, приходите на базар, чтобы это купить. Вот, такие дела. Короче, мы совсем забыли о том, что в такую жару нельзя гулять днем, поэтому я благополучно получила тепловой удар, и остаток дня я пролежала в своей пещере. А сейчас мы вышли проводить закат на террасу в ожидании нашего ужина. Еда в Каппадокии – это тоже отдельная тема. За все наше путешествие по Турции, которое вам еще предстоит увидеть, еда в Каппадокии была самой вкусной. Только в этом регионе готовят самый вкусный кебаб в глиняных горшочках. Кебабом они, в принципе, называют почти любое мясное блюдо. Также здесь, как и в других городах Средней Турции, очень популярны турецкие равиоли, или, как они их называют, манти. По сути, это просто микропельмешки, но вся их фишка в том, что они подаются в йогурте с подливкой из растопленного сливочного масла и смеси перцев.
В кафе Turkish Ravioli рецепт немного другой. Вместо подливки из масла они делают на итальянский лад с пюре из помидоров, что и оправдывает их название. Кстати, очень рекомендую это место, мы попробовали здесь много блюд, и все они были очень вкусные, а средний чек на двоих выходил до 100 лир. Но самые вкусные блюда в Турции мы ели в нашем отеле. У них нет ресторана, и ужин готовят только по заказу. Посмотрите, какие тут порции на одного. И просто поверьте на слово, что эта пюрешка на козьем молоке просто гастрономический оргазм. Если говорить о десертах, то мой личный фаворит, который в десятки раз затмил пахлаву, это катмир с дондурмой, потому что их тандем – это просто отвал башки. Так, ну что, доброе утро. И завершение. Мы сели прямо на прицеп машины. Класс. И какая красота. И мы сели прямо возле замка. Yes! 1, 2, 3. Мы полетали на шаре. Это было что-то невероятное. Не знаю, я давно об этом мечтала. И я до сих пор не верю, что я увидела все это вживую. Это определенно стоит своих денег. Было очень красиво, очень атмосферно. Мы целый час летали просто над всей Каппадокией. У этого отеля есть одна такая фишечка. Один из братьев этой семьи – пилот на воздушном шаре. Он работает в одной из компаний, которые здесь занимаются, собственно, воздушными шарами. И из-за этого в этой компании для посетителей этого отеля скидка 20 евро. То есть мы полетали на шаре в самой маленькой кабинке на 8 всего лишь человек за 80 евро. Это очень дешево, потому что мы пролетали мимо шары, которые намного больше, и там в одной корзинке до 30 человек вроде. И это выглядит ужасно. Там не протолкнуться, там столько народу. Как я уже сказала, мы летали целый час. Мы посмотрели все вокруг, то, что есть вокруг Герме. Мы долетели до замка Учисар. Нам потом пилот сказала, что ветер был сегодня довольно сильный, поэтому мы улетели дальше обычного. И мы посмотрели очень много абсолютно красивых долин. Это было очень здорово, команда невероятная. Очень всем советую, это прям must have.